Действительно странные люди, ребята. Ну, честно слово. Вот смотрите, какая интересная ситуация. Сейчас, ну, все ругают, тарифы подняли, власть плохая. Все правильно, все правильно. Власть надо всегда ругать. Но давайте я вам напомню один факт. Нет, два, три. Майдан, помните? А -а -а. Память вышибает, понимаю. Какие крики были на Майдане? Тарифы высокие, ужас, звучит на власть. Тарифы были на порядок ниже. На порядок. Не понял. Но вы же так кричали, что тарифы высокие. А сейчас они 10 раз выросли. Вы говорите, так я не понял. Но вы же говорили, что надо провести Майдан, чтобы тарифы снизить. Их повысили. А вы помните, что я им говорил во время Майдана? Помните? А, опять память отшибли. Причем повторял много раз. Не делайте этого! Плохо будет. Что вы мне кричали? Шоу хотим. Держите. Поймите правильно, ну, главный лозунг Майдана какой был? Мы хотим Европу. Я не знаю, уже, наверное, ну, статей минимум тысяч пять написал. Видео ну, тысяч десять. Интервью, я не знаю, сколько там, за миллион. Где рассказывал, знаете, как, ну, примитивнее не придумаешь. Что то, что вам Кум рассказывает про Европу, ложь. То, что вам говорили на Майдане, ложь. То, что говорят политики, ложь. То, что... Тоже ложь, то, что сейчас говорят. Ну, в конце концов, я же сты... Таблички показывал. Граф, Нет, тупо, тупо, да, об стенку. Шарах! Нет! А, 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 а. Майдан, как я предупреждал, поймите. Нету той Европы, которая вам рассказывают. Европа это высокие налоги, высокие цены, высокие тарифы. Вот это Европа. И тогда высокая зарплата. Нет, нам обещал. Кто вам дуракам что обещал? Ну хотя дуракам всегда можно обещать. Это факт. Нет, действительно, на сегодняшний момент, ну какие вы можете претензии предъявить к власти? Она реализует заветы Майдана. Ну вы же хотели, хотели! А что? Нет? А какой черт вы там бегали? Кричали, как недорезанные. А? Было? Было. Теперь все. Поймите, я много раз говорил еще раз, даже видео еще раз сделал для спонсоров. Вот как раз, если вам интересно более такие детальные там вопросы, нюансики, почему подняли, как подняли, а, а что будет дальше. Вот знаете, сейчас больше истериков подняли. Стоп, стоп. А дальше что будет? Как раз видео для спонсоров есть. На украинской мове, сразу говорю. Так что, пожалуйста, можете посмотреть. Вот там кнопочка спонсорство. И будете знать не то, что сейчас, а что будет дальше. А я на Майдане вас предупреждал. Предупреждал! Не делайте! Плохо будет! Хотели? Получайте. Нет, странные вы люди. Ну, странные. Ну, вы же сами, сами это сделали. Своими ж ручками, своими родными. И война, ваша же заслуга, родные мои. Не, не спорю. Майдан это один из факторов, который привел к войне. Ну и Путин, и Кремль, ну, скажем вот так. Не было бы Путина, был бы какой-то там идет в Кремле, потому что вот эта вот глупая идея собирания земли русской, она, ой, боже. Она через времен Ельцина, если уже на пошло. Другое дело, что сейчас как бы дошло. Да, по этой причине тут комплексы. Что-то Майдан сделал, что-то вы сделали, что-то Путин, что-то Кремль, что-то олигархи украинские, российские. Да, сейчас имеем войну. Я ж вас предупреждал. Я ж вас просил, родные, не делайте, плохо будет. А теперь вы недовольны. Ну, не понимаю вас вообще. Ну, не понимаю, ну, уж сами этого хотели, сами. Вы же мечтали, чтобы был срач, бардак, кризис. Да, после Майдана кризис Бушка. И, а сейчас еще и войну. Уля. И тариф, как в Европе. А как вы хотели? Причем, прощаю, ваше, ничего никак. Ну как вы не можете понять, что если вы хотите, чтобы Украина была членом Евросоюза, там должно быть так, как в Евросоюзе. А в Евросоюзе? Вы думаете, почему люди в Евросоюзе берут кредит, чтобы заплатить зимой за коммунальные услуги? Вы что думаете, вот нефиг делать? Нет. Причем это довольно массовое явление, когда действительно в зимний период берут кредит, платят за коммунальные услуги, а потом в течение как бы, года рассчитывается. Не потому, что им хочется. Другого варианта нет. Вот это вот Европа. Вы думаете, почему французы очень страшно любят, у ну, них вообще такая интересная, вот если у Франции когда нибудь не, ну, я имею в виду настоящие французы, не, не вера. Видели, как они моются, вы сказали, бы, ну нифига себе. Ну не действительно популярный такой вариант. А, они берут раковину, заполняют водой раковину, там берут такую рукавицу. Ну, наверное, и у нас бывает про такая рукавица. Она, ну, макают, обтираются. Ну, рукавица, она такая обтираемая. Ну, как рукавица-мочалка, назовем так. Потом намыливают. Намыливает. А потом это опять рукавицей обтирается, ну, чтобы смыть мыло. вот так и не моется. Да не потому, а потому что дорого. Потому что не могут себе позволить, как вы в ванной мыться. Дорого. Они... зарплата у них высокая. Аналогия. Да такие налоги, как у них, вы троясь никогда не платили. И цены сумасшедшие, и тарифы сумасшедшие. И нельзя не платить, потому что Европа. Да. Ты когда-то анекдот слышишь. Ну, анекдот, конечно, но сейчас я так понимаю, это не анекдот. Наш малый вышел, э, женился на немке. Ну, я говорю, как анекдот? Не, не, наш, наш, пацан, спортсмен, герой и так дальше. Ну, и приехал в Германию, там, да, и она говорит, что я буду мыться первый. Не понял. А на ванну набирает, она моется, а потом он моется. В этой воде. Ну, я вот это, когда мне рассказывали, ну, я понимаю, ну, знаете-то, анекдот, прикол, издеваются. Ну, знаете, надо же там постебаться, что-то, мол, типа, как, жена издевается над мужем. Ну это ж нормально. А теперь нет, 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 правда. Да, да, да! Не хотели жить по-человечески. Теперь будешь жить. Ну, как в Европе. Высокие тарифы, высокие цены, высокие налоги. Все дорого. Все в долг. И пашите, как проклятые. Никаких фапов, Никакой прощанки. Никакого левочка. Забудьте это. Забудьте, родные. Шаг в сторону. Налог. Все. Это когда-то была такая вольность. Да. Прям вообще продолжает. Назови, пожалуйста, что лично Янукович я отобрал. Назови лично, лично. То, что ты контрабанды торгуешь, и так все знают. То, что ты налоги не платишь, Где тут Янукович, черт бы тебя побрал? Что он тебя отобрал? А он, что он у тебя? Он у одного олигарха отобрал. Это ты олигарх? Не я, что ты трындишь? Да, он жал олигарха. Это его личные разборки. А теперь в олигархи отжали. Тебе что не перепало? Нифига тебе не перепало. Потому? Потому что ты дурак. Во. А вот эти пацаны умные. Они переделили, переделили и дурачков прогнали. Ах, народец, народец. Ну, теперь вам под конец самое главное. Ну, про Орбана, вы знаете, про Венгрию тоже. Вот в Венгрии на сегодняшний момент все вопросы показывают, что большая часть населения Венгрии, причем некоторые, ну, понимаете, вопросы разные, сразу говорю. Есть, конечно, вопросы, я так понимаю, уж чрезмерно предвзятые, потому что я читал, что там 70, даже 78% граждан Венгрии требует, чтобы вышла из Евросоюза. Ну, я думаю, это перед, ну, знаете, там можно Ну что, вот, чаще всего я встречал 50-48. Хотя, что Венгрия вышла из Евросоюза. Вот, Нифига себе, как. Напоминаю, что Орбан ⁇ это тот человек, который привел Венгрию в Евросоюз. При нем Венгрия вступила в Евросоюз. Не, не удивляйтесь, при нем. Только это не надо, что... При нем. А сейчас он выступает одним словом таким евроскептиком. Ну да, он продажный политик, по этой причине так. Тух -тух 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 -тух, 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 -тух. И да, когда Венгрия вступала, кипятком сали, кипятком, так хотелось. А сейчас, ой, ой, плеху, ой, плеху. Так вас же предупреждали, родные, вы что хотели? Вот это есть. Не, ну действительно, почему вот на сегодняшний момент очень много венгров не хотят Евросоюз. Ну вот тарифы, да, высокие. Цены сумасшедшие. Налоги нам платить. Ну, поймите, до вступления в Евросоюз Венгрия была как, ну как и мы, полуофшорчик. Контрабанда, левачок, ой-ой-ой. Вообще, очень многие пацаны контрабанду завозили через Венгрию. Забыли? Забыли, забыли. А я помню, в отличие от вас. Да, да, и был. И действительно, ну, понятно, наши зарабатывали, венгры за... А все, накрылось намертво. И причем, понимаете, так накрылось, как... Когда... Боже, вы понимаете, соверчайся. Афиг мы вступили это а вы а же сами хотели. А, да. а что мы вступили? А вот это, да. Потому что да, действительно, сейчас, если посмотреть, вот пример Венгрии самое невда... ну, неудачное вступление в Евросоюз. Ну, получилось действительно, что цены выросли, все выросло. Зарплата выросла, но не так, и там э, девальвация. И, ну вы же знаете, у них И получилось сейчас, если так принципиально пересчитать то получилось, что зарплата по покупательная способность сейчас ниже, чем была доступление в Евросоюз. Понятно, что Венгры не, не, а выйти нельзя. Не, не, не. Ну, в Великобритании она может, она как бы может вступить, можно выйти, она самодостаточная страна. В Венгрия не. Она уже столько набрала долгов, что, понимаете, ну как, в как ситуация. Говорит, можешь входить, но ну, все отдай. А даже если 10, раз пять в Венгрию все продать, долги не погасишь. Ну, чтобы вы правильно поняли, если взять все богатство в Венгрии продать, все, долги не погасишь. Не серьезно. Ну, понимаете, набирать долги-то легко. И почему сейчас действительно он постоянно, он прыгает, прыгает, скандалит, он наезжает. Есть такое, есть. Да. И там, действительно ситуация критическая. А как вступали? Как вступали? Поляки хорошо выступили, спорить не буду. Словаки, вот словаки, Словакии, как бы сказать, у них даже лучше стало, вот когда они вступили в Россию. Румыны, ну как вам сказать, по сравнению с тем, что им, ну что им, как бы сказать, пророчили. Вот им всегда, вот понимаете, они слабее всегда были в Венгрии. Говорили, что вот -вот. А получилось, что у них лучше, чем в Венгрии. Не, хуже, чем Польша, но лучше, чем в Венгрии. В такова, так. Болгария полный права, полнейший ты что? Знаете, Болгария, Болгария сейчас, блин, я думаю, с удовольствием соединилась с Турцией. Честно. Вы знаете, когда Болгария была частью Османской империи, я вот думаю, сейчас, если провели преферендум, 90% сказали, нет, выходим с Евросоюза и идем под крыло Великого Османского Салтана. Там лучше. Ну, серьезно. Потому что действительно это ужас. Болгария просто враг. Самый настоящий получилась ситуация, что они ожидали там туристы, развития, полный провал. Не, оно есть, но оно дохода не приносит. Но если раньше, если на туристах болгары зарабатывали, а сейчас туристы приезжают, а, ну, за все платить, а говорят, а мы в минусе. Ну, понимаете, сезон прошел, куча туристов, а люди посчитали, говорят, так я еще, у меня кредитов стало еще больше, долго больше. Да. Потому что тарифы европейские. А как ты хотел? Я! Yeah! Наша была все правильно. Хорошо, здесь надо немножко понять, вступать в Евросоюз – вещь хорошая. Я всегда говорю, вступим вы не переживайте. Тем более, действительно, Украину в Евросоюз примут с 1 января -го 2028 -го года, не переживайте. Причем, здесь, я говорю, будет ситуация такая забавная. Вот уже даже если, как бы, мода немножко пройдет на вступление, и народ уже не будет так, типа, хотеть вступить, вступим. Да, это, да, это будет. Вообще будет такая забавная ситуация. Знаете, то хотели, а теперь будет. А, а, а чё? Потому что уже паровоз как бы запустили, вот механизм запустили, становить нельзя. Но вступим. Ой, как матюкаться будет. Ой, как матюкаться. Я буду все говорить. Я ж вас попереджал. Я ж вас попереджал. Это еще раз говорит, что людям, сколько не говори правду, они ее слушать не хотят. А нам глаза режут. А стоит какому-то дураку на Майдане ложь говорить. Ай, как хорошо. Ай, как хорошо. Вот сейчас. Вам кучу лжи говорят про эту войну. Кучу лжи говорят про эту победу. И вы постоянно повторяете, повторяете. Ну, повторяйте, повторяйте, повторяйте. Да, да. Но пока что пользуйтесь с новыми тарифами на электроэнергию. С этим вас и поздравляю. Хотели? Получайте. Не хотели жить по-человечески? Мені ну, на ваш вибор. Не мой. Вітаю вас! Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб Економічної мудрості. Дешевше не буває. Це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритися. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно? Щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.